Паническая атака – одно из самых пугающих и дезориентирующих состояний, в котором сталкиваются люди зачастую при тревожных расстройствах. Они приходят внезапно и сбивает человека просто с ног. И часто человек остается в полном непонимании, что это было, почему это произошло или что теперь с этим делать. Сегодня я расскажу, как проявляется паническая атака, что именно происходит в теле, в психике в этот момент и почему. Несмотря на весь ужас, это не смертельно и с этим можно справиться. Более того, панические атаки очень легко поддаются лечению. Обычно все это начинается неожиданно. Ты понимаешь, просто мог ехать в транспорте, быть дома, могла разговаривать с кем-то по телефону, либо просто даже сидеть в кафе, может быть на работе, и вдруг что-то меняется. Захлестывает волна страха, сердце начинает бешено колотиться, дыхание сбивается, появляется такое ощущение нехватки воздуха, может сжиматься в груди все просто ужасным образом, кружится голова, подкашиваются ноги, появляется такая слабость, дрожь, онемение в руках, часто как будто ты теряешь контроль над собой. Некоторым кажется, что вот что-то случится с ними, инфаркт, инсульт. Другим кажется, что они задыхаются. Третьим, что они потеряют сознание и тут описываются. Много-много-много разных вариантов. У каждого они свои. Паника растет, человек не может понять, что с ним происходит. И в этот момент появляется мощная мысль. Я умираю, срочно нужно спасаться. И эта мысль начинает превращаться в действие. И вы действительно можете вызывать скорую, выбегать и на улицу кричать «помогите», звонить близким, друзьям, мерять пульс, давление. Все остальное это вы не играете, это не театральная постановка, это действительно искренняя уверенность, что вы в опасности и вам грозит смерть. Теперь давайте разберемся, что именно происходит в теле при панической атаке. Паническая атака – это реакция нашей вегетативной нервной системы. Я об этом уже много системе рассказывал, разговариваю, всегда на приеме, консультациям людям это объясняю. Вот она именно регулирует то, что мы не контролируем. Сознательно мы на это не влияем. Это дыхание, пульс, давление, пищеварение и так далее. Оно не под нашим контролем. Это все вегетативная нервная система контролирует. В момент атаки мозг получает сигнал тревоги. Причина может быть неосознанной, накопленный стресс, внутренняя перезагрузка, перенагруженность, тревожные мысли. Но для этого мозга вот как раз и воспринимается, что угроза, раз ты нервничаешь и переживаешь. Он включает режим выживания, бей или беги, и выбрасывает адреналин и другие гормоны стресса. Они подталкивают тело к резкому действию, ускоряет сердцебиение, дыхание, мышцы напрягаются, кровь приливает, и вот поэтому вы так это все остро ощущаете. Именно адреналин, который приливает к вам, вы ощущаете как панику и ужас. Но реальной опасности нет. То есть телу дали команду «спасайся», но спасаться не от чего. Вот почему состояние кажется таким пугающим и нелогичным. Ведь угрозы нет, ее просто нет. А мозг подумал, что угроза. Мозг не понимает, почему он чувствует смерть, а ничего не происходит. Отсюда и паника, потеря ориентации, ощущение «я схожу с ума». Человеку кажется, что он умирает. И это не метафора. Организм переживает все признаки тяжелой угрозы. Он понимает реально, что он умирает. Отсюда и как раз закоренившийся страх, который потом мешает жизнь. Это шок. Это абсолютная потеря контроля. Особенно страшно, если это первая атака. Ты не знаешь, что это, ты не понимаешь, почему это произошло, ведь ты просто стояла, ты просто разговаривала по телефону. И даже если вот эти атаки повторяются, рано либо поздно это все накапливается. И страх, предвкушение того, что это снова случится, это и есть паническое расстройство, когда человек не просто переживает эпизоды, а начинает бояться их возвращения, ведь это действительно страшно. Он не понимает, что он будет снова умирать. Паническая атака не смертельна, она пугает, она выбивает из колеи, может оставить след, но она не опасна. Никто не умер от панических атак, еще такого нет, и это невозможно. Она не вызывает инфаркт, она не может вызвать сумасшествие, она не приводит к параличу. Это очень важно понимать. В терапии как раз мы этим и занимаемся. Это крайняя форма тревожной реакции. Это способ, но не поломка. Это такой сбой. И этим можно работать. И нужно работать, чтобы жизнь стала нормальной. Когда ты понимаешь, что с тобой происходит, ты уже не жертва, ты наблюдатель. А дальше ученик, который может научиться выходить с этого замкнутого круга.
Панические атаки — это способ психики сказать: мне страшно, мне тяжело, я перегружен, я перегружена, обрати на меня внимание, я больше так не могу. Это просто сигналы, которые мы часто не придаем значения. Если ты сталкиваешься с этим состоянием, знай, ты не один, ты не слабый, ты не слабая, ты не тревожная навсегда, ты человек, который живет в перегрузке. И это можно поменять. И причем очень быстро и легко. С помощью психотерапии, знаний, практик, восстановления баланса в теле и в голове и так далее. Это все в терапии. Ты можешь научиться возвращать себе спокойствие. Ты можешь снова почувствовать то, что ты управляешь собой, а не страх управляет тобой. Паническая атака — это не смертный приговор. Это просто сигнал к переменам.